сказке, знаете. Сидит Ксюша у разбитого корыта. Ну хоть не одна сидит, а вот с любимым мужем. Пьем кофе. Утро раннее. Уже начинает потихоньку муж стаскивать, видео, ставить каркас на место. Но одну палку сильно поломала. Мы что сделаем с ним? Мне с мужем не страшно. Если ему 32 года. Я знаю, что он всегда выкрутится, выйдет. Говорится, знаете, такая есть поговорка. Хуже смерти ничего не бывает. А это все решимо, все поправимо. Все нужно смотреть на это более спокойно, с позитивом. Хотя я очень позитивный человечек. Ну да, дождик крапит. Чё? Кому интересно наше видео, наш отдых на Арабатке в 2001 году в июле месяце, подписывайтесь, ставьте лайки, дизлайки, если вам не нравится наше видео. Но мы будем с вами делиться. Не только я буду делиться своим похудением. Все-таки у меня канал назван, название «Жизнь худеющей Ксюши». Поэтому сейчас худение немножко в стороне, оно самопроизвольно идет. Вторая ночь, я худею. Это точно, я худею вторую ночь. Ну а вам хорошего дня. Дети наши спят, внучки. А мы вот кофеечек пьем. Все равно так классно, такой свежий воздух. Морской, бомбезно. Да, котик? Посмотри, поздоровайся с зрителями. Вообще-то я завтракаю. Да? Да. Ну, приятного тебе аппетита. Завтракает он. Завтракает. Ну и я сейчас позавтракаю. Может быть, я кофе и с имбирем. Народ испугался. Выехал. А мы царьки. Комаров нет. Ведь места столько свободного. Иду. Очки свои нашла, которые улетели. Уже радует. Ну, немного обломала, конечно. Там на домике 2 крепежа рванула. Видите, мы стоим, а там Севаш с той стороны. Видите, оно получается все сквозное, ветер сумасшедший. Сейчас еще не смотрели свою солнечную батарею, которая на крыше лежит домика. Видите, как люди все собрали в кучку. Ну, не только у нас подорвало. Еще одни такие были. Вот дальше, конечно, кемперы стоят. Ну, они уже годами стоят. Конечно, у них шторм ленты. Сейчас пойду посмотрю. У нас тоже есть. Мы купили, но мы ее не поставили. Вот. Конечно, вот мешки у людей. Сейчас мы спросим. Доброе утро! Скажите, пожалуйста, а это ваше? Это, наверное, просто люди были и оставили, да? А можно будет взять, наверное, да? Я думаю, что никто не... Если надо будет, вернем. У нас подорвало палатку. Спасибо. Смотрите. Нашла, вот уже люди стояли. И вот такие мешки у них были. И вот эти мешки, наверное, нам нужно будет с собой забрать. Сейчас мы так и сделаем. Дети пока спят. Но вот так. А мне радостно, знаете почему? Потому что со мной моя семья. Потому что рядом со мной муж. Берегите своих мужей. Они у нас золотые.